Здравствуйте, это Николай Борисов, и сегодня мы поговорим о вспышке коронавируса в Китае. Стоит ли бояться вируса, есть ли опасность заразиться и как комментируют ситуацию изнутри наши земляки, находящиеся в Поднебесной. Мы расскажем, а выводы делать вам. Немного бэкстейджа и данных на настоящий момент. Количество заразившихся коронавирусом превысило 6 тысяч человек. Как сообщает South China Morning Post, общее число умерших превысило 130 человек. Большинство из них были старше 60 лет и имели другие заболевания. Специалисты предполагают, что это не окончательная цифра. Китайские врачи заявляют, что своего пика распространения вируса достигнет в течение ближайших 10 дней, после чего ситуация стабилизируется. С ними не согласны другие китайские специалисты из университета Гонконга, который предполагает, что число заболевших в крупнейших городах Китая достигнет максимума в апреле-мае. Объясняется это тем, что потребуется дополнительное время для тестирования вакцины. Помимо Китая, случаи заражения болезнью, которая передается от человека к человеку, были зафиксированы в ряде других стран, в том числе США, Франции, Германии, Австралии, Японии и Южной Кореи. В Роспотребнадзоре отмечают, что случаев заболевания новым вирусом в нашей стране по-прежнему не выявлено. При этом, как минимум, до 7 февраля закрыты пограничные пункты пропуска в Хабаровском крае, а также в Амурской и Еврейской автономной областях. С 27 января туристические фирмы в Якутске приостановили продажу билетов путевок в Китай. Туристы, которые сейчас находятся на острове Хайнань, будут вывезены в ближайшее время. Авиакомпания «Якутия» также отменила 2 чартерных рейса в Санью из Благовещенска, назначенные на 5 и 12 февраля. А что говорят наши земляки-студенты, находящиеся в Китае? Нашим коллегам из Якутия Дейли представитель республики в составе торгового представительства России в КНР Степан Андреев сообщил следующее. Сегодня в Китае обучается более 300 студентов из Якутии. Эти ребята учатся по разным направлениям, по линии СФУ, по грантам, по обмену и так далее, сказал Андреев. У нас на связи якутянка, живущая в Китае, обучающаяся студентка в Харбинском университете Варя Слепцова. Варя, здравствуйте. Здравствуйте. Варя, расскажите об обстановке, какие ходят слухи, как вообще эмоциональное состояние у вас и живущих в Китае? На самом деле вся эта большая паника происходит онлайн. Все не так уж и плохо, как показывает СМИ, во всяких разных спамах. Надо просто следить за здоровьем, соблюдать гигиену и носить маски. Говорят, что стоит запретить живущим в Китае приезжать в Якутию, и в том числе также студентам, обучающимся. Говорят, не возвращайтесь, оставайтесь там. Как вы на это реагируете? Ну, конечно, грустно это слышать. Во-первых, как раз сейчас были новогодние массовые гулянки, все уехали по своим домам, деревням, городам, поэтому во время этих поездок и как раз и распространился этот вирус. Поэтому с какой-то стороны я насчет этого соглашаюсь. Ну, то есть насчет карантина вы согласны, однако как бы вам было удобнее находиться сейчас в Якутии или в Китае, все-таки наблюдать за этими событиями прямо изнутри событий? Конечно, лучше было бы наблюдать все эти события, новостями в своем доме, в Якутске. Они в центре. Страшно, конечно. В Якутии вспышку китайского вируса восприняли более чем серьезно. Напомним, в преддверии новогодних праздников столицу региона и ряд районов республики поразила вспышка другого инфекционного заболевания – кори. И тут есть несколько сходных моментов. По данным регионального Роспотребнадзора, вирус кори в Якутск завезли из-за границы. Были приняты меры по выявлению очагов инфекции, введен частичный карантин. Конечно, не обошлось и без различных слухов и вбросов в столь любимом якутянами мессенджере WhatsApp. Как и тогда, паника раздувается непроверенными слухами и довольно нелепыми высказываниями. Как обстоят дела на самом деле, постоянно мониторит региональный Минздрав. На сегодняшний день у нас разработан оперативный план противоэпидемических профилактических мероприятий по предупреждению и распространению завоза нового варианта коронавирусной инфекции на территории Республики Саха-Якутия. Он предусматривает 2 блока мероприятий. Первый нацелен на предупреждение завоза, второй уже на разворачивание противоэпидемических мероприятий в случае, если этот
новый вариант коронавируса все-таки попадет в республику. Сейчас основной упор делается на предупреждение завоза. Но одновременно с тем медицинские организации приведены в готовность к приему больных в случае, если все-таки у нас возникнет подозрение о прибывших из стран, в которых зарегистрирована коронавирусная инфекция. Опыт работы во время вспышки кори нам очень помог, можно сказать. Поэтому сейчас практически у нас настороженность есть в отношении воздушно-капельных инфекций. И маршрутизация тоже проработана с учетом работы во время вспышки кори. Так в чем же, собственно, особенность инфекции, как ее выявить и что нужно делать при подозрениях на болезнь? Данный штамм нового коронавируса характеризуется тем, что развивается в первые часы, дни заболевания вирусная пневмония. Клиника абсолютно схожа с клиникой тяжелого гриппа, поэтому без лабораторного подтверждения и соответствующего эпиданамнеза порой диагноз бывает поставить очень сложно. Это кашель, одышка, температура и развитие пневмонии. В опасность в развитии тяжелейших осложнений острая дыхательная недостаточность, но опять же подчеркну, что по данным ВОЗ, Всемирной организации здравоохранения, летальность составляет на сегодняшний день 3%. И в основном это наблюдается среди так называемых групп риска. Это лица с тяжелыми сопутствующими заболеваниями, пожилые люди, которым особенно надо уделять внимание профилактическим мероприятиям. Обязательно исключить желательно все поездки в эндемичные территории, это, соответственно, Китай, город Ухань и близлежащие все территории. Это те же профилактические мероприятия, которые применяются и для профилактики гриппа. Это мытье рук, масочный режим, избегать контактов с людьми, которые имеют симптомы заболевания, кашель, чихают, а также избегать мест массового скопления людей, особенно это касается рынков, зоопарков или каких-то культурно-массовых мероприятий, где участвуют животные. То есть опасаться того, что вирус может попасть в республику через посылки или продукты питания, эти сомнения беспочвенны, я бы сказала.